Здравствуйте. Приветствую. Вы в детской? Да, да. Была детская. Сейчас кабинет. А, дети выросли, да? Бывает такое. К сожалению, дети растут. И разъехались. Да, да. А, согласен с вами. Что обсудим с вами? Меня зовут Артем, я Даничанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Меня зовут Мелс, я севастополец из Санкт-Петербурга. Мелс. Интересное имя. А это чего по, по происхождению мне просто? Радянский имя. А, это, наверное, Мэлс, Мэлс, Мэлс. Это что-то типа Владилен, да, вот из этой же серии. Я понял. Да, сейчас секунду, буквально секундочку. Так, это реклама. А, ну, не, да, это Маркс, Энгельс, Ленин, Сталин, да. А, я понял. Хорошо я здесь разговариваю обычно об отношениях стран моей собеседника. Иногда зацепляем экономику, если человек разбирается. Иногда профанский взгляд на историю. Так что, так. Ну, выбирайте тему, если я смогу, поддержу. Ну, я вот я вам на выбор три дал. Выбирайте вы. Ну, я предоставляю выбор из этих трех вам. Но самая слабая сторона из этого всего у меня экономика, скорее всего. Я понял. Ну тогда давайте, ну ваше личное мнение, почему Россия напала на Украину? Можете подсказать? Ну, конечно. Ну я слушаю. Российское правительство полагает построенное антироссийское государство на территории Бывшей Братской Республики как аттестационную угрозу для себя. Не подскажете мне, о чем было оно антироссийским? Ну вот я как бывший, ну или не бывший, как в том числе гражданин Украины, могу вам сказать, что вот начиная с 92-го года Украина строила антироссийское государство. И пока у России... Были есть какие-то какие подтверждающие я факты спел... в этом плане? ну просто фраза вот это вы сейчас какие-то такие мантры говорите вы знаете лозунги вот как раз как как советские лозунги да может быть на вас имя влияет я не знаю конечно Но есть нужно какие-то подтверждающие обвинения какие-то суды я против того что... за голям я вас ответ. слушаю я пытаюсь расширенно И, вам, принципе, вам задать вопрос так э, я вас слушаю вы пока вы, пока вы пока только в загали по загалям сами говорили так слушайте вы, слушаю, так, вы так сами так вот так вот вы, сделайте так, успокой, так, успокой, так. успокойтесь я сказал вы начали возмущаться <laughs> я вас слушаю давайте только факты Все у вас? Я вас слушаю. Все. Закройте рот тогда. И слушайте. Смотрите. Закрывать рот а, будете своей тогда... жене. Да. У меня нет жены, я пользуюсь вашей дочерью. Тогда идете нахер. А, друзья, так, нагадую. У нас есть сбир. Водыка пришла, можно уже нагадать. У нас есть сбир. На третю окрему штурму бригаду хлопцям ПНБ ми повинні купити там монокуляри, бінокуляри. Цей збір не тільки збір, а ще й розіграш. Ви можете в розіграші виграти ось цей чудовий прапор з підписами хлопців, які якраз того підрозділа, якому ми збираємо. Плюс у нас будуть ще два прапори, які йдуть мені від інших хлопців, які вже там. Щось ми купляли і вони нам посилають з подяками з підписом пропари. Також будуть в розіграші такі чудові е, браслети, от Такі, такі от браслети, які е, робить ваш покірний слуга. Це хендмейт. Я, я такі речі продаю. Е, ну, для вас я спеціально роблю такі браслети і брелоки, от, Щось подібне. Як вам такий брелок? Або такий. Браслети такі. От все це буде на розіграшу, а буде ще такий браслет з мьорнером. Це для шанувальників таких. Або такий брелок. Все це буде в розіграшу. Там близько 100 подарунків там ще буде інші, скажімо так, речі, які ще до мене не дійшли, але будуть. Нам потрібно зібрати для хлопців там, 150 тисяч. доєднуйтесь всі, хто може або по QR-коду банки, або ось бачите тут посилання на карту допомоги нашим захисникам, або якщо ви за кордоном на PayPal, на PayPal кратно 5 доларів, 5 євро, а на картку або на банку кратно 100 гривень. Це ви можете, кожне 100, 100 гривень або 5 доларів, 5 євро. Це один шанс на виграш якогось з призів. Призів буде дуже багато. Там більше, ну фактично, як рахувати разом з програмою, то більше 100 подарунків буде для вас призів. Тому я вважаю, що це буде дуже приємно і для вас, і для мене. Бо я тоді зможу зібрати хлопцям на ПНБшки, купити їм, передати і бути задоволеним. Бо це най, ну, найліпше для мене задоволення, коли я щось хлопцям передаю, і вони, ви би бачили, їх очі, Вони такі благодарні, такі задоволені цим. Тому приєднуйтесь. Нагадую, що навіть якщо у вас немає 100 гривень, якщо ви будете, можете задонатити 10, 20, 50 гривень, це теж буде, я думаю, що я якісь там. небольшой розіграш для люд, таких людей э, тоже зроблю, для того, щоб було приємно. На жаль, прапор не смогу, але, але, подумаю. Приветствую. — Здравствуйте. Меня зовут Артем, я Даничанин из Меня Киева. Зовут Артём, Артём, я зовут... из Киева, как вас зовут? Меня зовут Владимир, город Киргорск. Владимир, не подскажете, у вас наушники есть? Владимир, не подскажете, у вас И, наушники или... есть? Или чуть-чуть тише я... сделайте, потому, ну, чуть -чуть чуть -чуть потому... потому что я сам себя так слышу. Потому что я сам себя. Ну, сделал. Вот так устроит. Раз, два. Ну, вот уже нормально. Раз я два. практически себя не слышу. Ну, вот ну намного раз, тише. Практически себя не слышу. Ну, намного тише. О чем здесь разговариваете? О чем здесь разговариваете? Сложный вопрос. Давайте у нас будет своя тема, и на ней будем эту тему говорить будем, да, потому что на какую тему вопрос некорректный. Разные ну, пассажиры попадаются, соответствующие разные ну, темы. Блин. Я ж не знаю, я допустим в основном Вы, общаюсь на, на отношениях стран моей собеседника, иногда экономику зацепляем, если человек хотя бы чуть-чуть разбирается, Или чуть -чуть либо же профанный взгляд забираем. на историю. Либо же на историю. Вот как раз это, я на экономику, процент, смотрите, я элементарная селёда, на экономику смотрите, элементарная вещь. Элементарная ну, вещь. Вы вот за рулем как <связь> раз, раз что -то что -то мне это навеяло. Ну, я статью прочитал, что у вас что-то случилось такое страшненькое, случилось что такое страшненькое, Китай поднял там э -э от 20 до 50% китай цены на 50 автомобили свои. Ну, после того, как, э ну, после того, как э остался монополистом на рынке. С монополистом на рынке. Я вам, знаете, это, скорее, искаженная информация. Я вам одну вещь, знаете, расскажу. Вы можете, кстати, проверить меня. Искаженная? Китайцы искаженная. очень сильно начали демпинговать. И настолько сильно, что последний их демпинг, которым они готовы, готовы были предоставить, против него воспротивился АвтоВАЗ. Да, вот я открываю и смотрю, да, ну, том, Сибирь реализ, да, 17, 17, 17 часов назад, ве средняя цена нового, на нового китайского автомобиля превысила 3 миллиона цена рублей, цены, цены поднялись от 15%, процентов. вот линейка черри автомобилей черри Exit выросла с 22 года на 264%, 64 процента ой, как интересно получается это же не я придумал а, на ш... хавал, допустим, который у вас там собирается, э, на... цена Собор... поднялась там что-то порядка 40% цена поднялась там что-то порядка 40% А, вы говорите, что демпингует назвали реалии, Помпетит. корреспонденты вы всякие вы встали, были вы... вы мне сказали. Я вам еще раз повторяю. Одну так, от, открываем. реалии, э, Автоньюс.ру. Э, Форбс.ру. Владимир Владимирович. Сейчас Как скажешь. Хорошо. Нут. Вот. Так, так, как Россий... вы... Смотрите, Я Российская вы... газета плюс Россия. миллион ховал, резко понял цены. Российская? полтора раза. Forbes китайский концерт Хавал поднимает цены, Форбс, концерт, Хава поднимает цены Форбс, в России. Автоньюс Ру. Угу. Все, Ру. Ну, Все Ру. Ну и Сибирь Все Ру. Ну и Сибирь Реалии. Нет, нет, вы мне какие-то реалии назвали какую-то информацию. Сибирь Реалии. Э, портал какой-то реалии. Сибирь Реалии. А, ну, говнопомойка. помойка. Ну вот я вам еще раз говорю. Ну, а Forbes.ru, говна помойка, российская газета говна помойка? Под, подождите. Вы хотите поинтересоваться у меня новостями или вы хотите мне доказать, что я э, дезинформирован? Не, ну вы просто мне сказали, что меня дезинформировали, и вы оказывается просто лучше знаете. Я вам, и вы, оказывается, я вам... подождите, подождите, вам конкретно мужской вопрос задали. Вы как мужчина можете на него ответить? Да, я вам ответил. Да, я вам ответил. Что вы вы только что сказали, что Сибирь это говнопомойка. помойка. Я помимо сибир реалии вам продиктовал еще четыре источника. Это говорит о том, что не только Сибирь реалии, а ваша российская газета, ваши вот эти вот все порталы российские. Так не катит. Когда вы услышали, что я помимо Сибириалии назвал большое количество российских газет, вы зацепили за Сибириалии и начали, а вот это все, это, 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 это говнопомойка. Подождите, российская газета это говнопомойка? А, ну, как всегда, пошел, у нас поток, поток, мы в потоке, мы в дзене. Как приятно. О, все, поток, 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 человек и поток. Он... ...обдемпинговать. Да -да. Да -да, да, да. да, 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 да. Вот так да. ваши Сибири А Я же даже говорю. он попытается только за Сибирь реалии. А то, что у вас помимо Сибирь реалии еще Четыре портала я вам назвал. Это у вас не колышет, не? Четыре портала я вам подождите, назвал. Подождите. Вас... Не, не, подождите. Я хорошо, я услышал. Давайте поговорим. А вот вы выбрали, смотрите, вот у вас ситуация, вы выбрали, у вас был выбор. Вы, как бывший дончанин, должны могли бы остаться в Донецке, но вы выбрали Украину. Вот вы сейчас выбрали, вы пожалели об этом или нет? Я вернусь в Донецк. Вы Когда выгоним оккупантов, выигоним. я Донецк. вернусь. Когда выгоним оккупантов, я вернусь. Ну, когда вы выгоните этот вопрос сейчас на данный момент в данной ситуации, вы жалеете, что вы уехали? Не жалею, я под окупаться не... Не, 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 не хочу жить. Объясните, для каждого человека, для каждого человека. Понятно, есть границы но для каждого человека существует реальная какая-то составляющая. Что для каждого видите? есть человека понятие жить в нормальном положении или в оккупации. Я в оккупации не захотел жить. Причем что здесь? Вы, что значит что в вашем здесь? По понимании а? в нормальных условиях? Когда я могу свободно когда перемещаться, могу когда, свободно когда, перемещаться. когда я могу просто-напросто. Подождите, подождите, ну теперь вы послушайте. Когда я могу выслав, высказывать свои точки зрения, и мне за это не то, что не прилетит, и меня не кинут на подвал, и мне ничего не будет. Понятно, если я буду что-то экстремистское говорить, это понятно, но за, просто за обычный... Под, ну вот опять, вы поток, у вас поток опять пошел? А, я понял, кто-то подошел. Вот. Так вот. Э, так вот. Я не быть. я не захотел я не... жить э, в состоянии, когда любой отморозок с автоматом может прийти забрать у меня все, убить меня. Ну это это ненормальное состояние это, для это, жизни. Это ненормальное состояние для жизни. Угу. Так а в каком году вы переехали? В 2014. 14. В четырнадцатом 14 году. Кто? Ну, в какой летом 2014 году там, насколько я знаю, летом. тишина, покой была. И все тишина, это... покой, грабили, вывозили, оборудование, заводы вывозились. Так тишина. У меня вот у друзей, друзей выкидывали из машин. У меня друга одного застрелили, когда выкинули из машины. У меня знакомого э -э, посадили на подвал. И его смогли вытянуть только через три года. И это все в тихом четырнадцатом году. И это все в тихом четырнадцатом году. Угу. Так. Угу. Что так? Угу. Вы считаете это ну, нормально? Хорошо, это был какой-то хорошо. Это нормально? Ну, первых, во-первых, в четырнадцатом году, четырнадцатом году это была территория Украины. Это была Ведь оккупированная территория Украины. Украины это была да, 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 это было, это было оккупировано территории Украины. Россияне были с оружием в руках в моем городе. Мужчина, тогда в то время на границах стояло пограничники Украины. У нас, помнится, вот совсем недавно мне россиянин один рассказывал, что вот, у вас же пограничники продались. А я помню, как Луганскую погранзаставу обстреливали. И как раз россияне мне высказывают, вы ж бомбили по Луганску, по центру. Это в тот момент как раз был удар по областному этому, ОГА, как -то, областной госадминистрации. Из-за того, что там сидели боевики, которые курировали, боевики и россияне, конечно, которые курировали атаку Луганской погранзаставы. У нас у погранцов, были автоматы, а заезжали колонны боевой техники. Вот интересно, там пункт из смотришь, разваленный полностью пункт из и через него прут, прет техника эти, БТР, танки, военные грузовики. Интересно, что, что может сделать... Два человека с автоматами против колонны боевой техники с БТРами, с танками. А? Что может сделать? Танками, допустим, а? допустим, допустим, может? допустим, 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 мы примем все слова за правду. Есть Хорошо. видео. Так как, это есть видео. Да. да это похуй видео. Вам все похуй. Вам Вас сотни стран назвали оккупантом-агрессором. Вас неоднократно ООН признавала агрессором. Вас неоднократно парламентская ассамблея ОБСЕ призвала, признавала агрессором. Есть сотни видео, как вы заходили на территорию сначала Крыма, потом Донецкой и Луганской области. А вам все похер! Так может вы дикари просто-напросто. Просто закончились аргументы. Так? Нет, это у вас закончились как аргументы. Вы... У вас, у вас закончились аргументы. Я сказал, что есть видео, подтверждающие. Вы сказали похер. Я говорю хорошо. Если не вас, вам видео похер. То есть документы международных организаций, которые вас подтверждали, подтверждали, что вы оккупанты, агрессоры. Вам это вы тоже похер? Что да я еще говорю, почему это, это видео похер. по сути, что вот это была территория Украины, где была власть Украины, почему не навела порядок? Потому что у нас на тот момент был довольно-таки большой Потому кризис нас, власти, и как таковой, большой, армия, и у и и таковой армия у нас не боевая была. У нас предыдущий президент, который убежал к вам, подготовил армию фактически к полному развалу, когда, если не ошибаюсь, в феврале месяце большая часть военных была уволена в запас, а в марте месяце еще должны были уволиться люди в запас. Но началась уже агрессия России. Уже а сколько, сколько боевой техники было продано в Россию? Просто а я, я помню эти эшелоны. У меня друзья военные рассказывали, как из их военных частей целый состав у этих полностью еще запакованных, законсервированных грузовиков уходило в Россию. Еще из Харькова грузовиков уходило в Россию. А кто их из продал? Харьков. Из а кто их продал? А, министр обороны, который. Ой, а кто же он был? А он был гражданином Российской Федерации, которому Янукович дал, и, если не ошибаюсь, сотрудникам ФСБ, которому Янукович дал этот паспорт украинский, и он занял, о, смешно, классическая российская, имперская, шовинистическая истота. Добра не желая, пошел нахер.